Все, ребята, продолжаем. Сейчас я покажу, как он работает, фрезерует и тому подобное. Сейчас запустим пылесос. Пылесос-то мне надо запустить отсюда. Выключить. Ну что, ребята, на первый вид, как говорится, вроде так неплохо вот. Вроде фрезерует нормально. Вот нашел досочку, какая у меня была, старая такая. Вроде качество нормальное. Все. Ну вот я показал, как работает у меня все. Ну, не знаю, ну вот по мне так. Тут шлифовать только чуть-чуть можно. Вот. Уж как фреза еще новая. Тут тоже чуть-чуть только фрезеровать надо. Ну, торцы, конечно, надо профрезеровать. Ну, ничего не сделать. Тут, видите, у меня стоит плавный пуск на нем. Работает все отлично. То не было плавного пуска, а резко такие дуф-дуф. Задиралось. Да, видно, нет, вот стружки очень мало, потому что пылесос справляется хорошо. Вот, видите, очень мало стружки. Ну, в процессе работы накапливается, я удаляю ее все равно. Ну, в принципе, на этом и все. Всем удачи, счастья, здоровья. Пока, ребята, удачи.